Последняя фигурка. Последнее испытание. Последняя фигурка. Последнее испытание. Последнее испытание. Последний вопрос. Готовы ли вы отдать жизнь за сына? В этой склянке смертельный яд. Он прикончит вас ровно через 60 минут. Выпив яд, вы получите последние буквы адреса. Вам хватит времени найти сына и попрощаться с ним, но после вы умрете. Можете выпить яд или уйти. Выбор за вами. На телефон отправлены последние буквы. Я сделал то, что был должен, Шон. Скоро папа спасет тебя. На спасение Шона Марса осталось пара часов. Должна же быть хоть одна зацепка. Наверняка у меня под носом. Мальчик умирает, а я топчусь на одном месте! Ну как, собрал свои шмотки? Не понимаю, о чем ты. Расследование окончено. Убийца найден. Мы больше не нуждаемся в твоих услугах, Норман. Оседлай свои папки и дуй назад в Вашингтон. Честно скажу, скучать я не буду. Расследование не окончено. У вас нет улик против Марса? Марс виновен. Дело закрыто. Все равно это тебя не касается. Ты снят с дела. Собирайся и вали. Блейк, да ты долбанутый, сбрендивший психопат! Принимаю как комплимент. Честно говоря, мне на тебя наплевать. Я нашел мастера оригами. Все довольны, истории конец. С катертью дорожка, Норман. Имя убийцы здесь, среди кучи данных. Надо его вычислить, найти, пока не поздно. И последнее, сэр. Лучше все-таки не злоупотребляйте, сами знаете чем. Это опасно. Очень опасно. Вы загоните себя в могилу. Это будет очень печально, сэр.
УРС было в режиме записи, когда я дрался с убийцей. Надо посмотреть запись. Этот меч был с самого начала в кабинете Пако. Он никак не связан с убийцей. Этот пистолет убийца бросил в Голубой лагуне. Надо бы пробить его по базе. Конфискован полицией 5 лет назад. Этот пистолет должен все еще быть в полиции. Кто мог его забрать? Только коп. Похоже, убийца полицейский. Картер Блейк. Это объяснит неудачи в расследовании и желание обвинить Итана Марса. Золотые часы. Где-то я такие уже видел. Часы, которые дарят всем, кто дослужился до лейтенанта. Убийца, коп!
убийца белый, возраст 30-45 лет. Уверен в себе, умен и решителен. Очень собранный, водит машину. Работает наверняка в свободном графике.
Джон! Я за помощью! Ты держись! Поскорее! Вода быстро прибывает! Я бегом! Сейчас вернусь! Пап, скорее! Джон свалился в трубу! Он тонет! Выметайся отсюда! Бля! Отстань от Идем меня! за мной, пап! Идем! Джон утонет! Джон утонет! Так одним прожорливым ртом станет меньше. Пшел вон! Пап, пожалуйста! Джон утонет! Джон утонет, Ты меня папа! слышал? Вон! Пожалуйста, пожалуйста, пап! Вытащи Джона! Я просил Джон, но он не слушает. Не хочет идти. Не умирай, Джон, пожалуйста. Не забывай обо мне, Скотти.
Но мастерство не пропьешь. Квартира мастера оригами. Здесь наверняка можно узнать, где Шон Марс. Вот откуда тянет дымом. Улики горят синим пламенем. Полицейская форма. Доверяйте, дети, полицейским. Они шли за ним, как агнцы на заклание. Шон Марс. Этот псих смотрел, как он тонет. Какой-то колодец, постепенно наполняющийся дождем. Медленная смерть. Черт, нужен пароль. Что происходит в голове у маньяка? Наверняка пароль как-то связан с детством. Как он назвал своих бумажных собачек? Вот оно. Макс. Так Джон в детстве называл своих бумажных собачек. Это еще что такое? Адрес. Наверное, там спрятан Шон Марс. Скорее, нельзя терять ни минуты. Так ты узнала мою маленькую тайну? Довольно, Скотт. Ты убил всех этих детей, чтобы найти отца, способного спасти ребенка. Заткнись! Ты ничего не понимаешь. Ребенок еще жив. Его еще можно спасти. Отпусти его. Не поступай, как твой отец. Иди туда.
одежде больше шансов выжить. Слишком высоко. Я разобьюсь, если спрыгну. Должен быть другой путь дороги.